Аллилуйя! Слава нашему Господу! Вы видите, какой пейзаж за мной? Вы думаете, это картина? Нет, это реальность. Как вы думаете, где мы сейчас находимся с Валюшей? Правильно, это Канада. И вот эта краса, эти горы. Здесь река, не знаю, видно или нет ее. Протекает река. Я хотел бы, чтобы самое главное, чтобы мы уже узнали, где мы находимся в Иисусе Христе. Последняя проповедь, 8-й день. И разные комментарии были. Кто-то понял, кто-то не понял. Кто-то говорит, еще мы войдем в 8-й день. Но все мои старания, все, что я хочу, это чтобы мы поняли, что мы уже вошли в 8-й день. Ибо 8-й день это вечность, как тогда я говорил, как я это вижу. 7 дней относятся к старому творению. Так я это вижу. И 8-й день это переход в вечность. Многие этого не понимают, к сожалению, и думают, что они еще когда-то войдут в Царство Божие или в вечность. Но Писание говорит, мы уже перешли из смерти в жизнь. Писание говорит, что ибо закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил нас от закона греха и смерти. Закон Духа жизни во Христе Иисусе. Знаете, когда я еще говорил о 8-м дне, я еще не сказал о том, что 7 дней или прообраз 7 дней, или вообще прообраз цифры 7 упоминается в отношении обращения Господа к ангелам 7 церквей. И там написано так, что Господь к одной обращается, ко второй и так дальше, до 7 тоже 7. И есть ли обращение к 8 церкви? Нет, правда же? А там сразу написано следующее. Сразу вот так вот написано. Вот было 7-е обращение Господа к церкви. И вот идут следующие слова. После этого я взглянул, и вот дверь открыта на небе. И прежний голос, который я слышал, как бы звук трубы, говоривший со мной, сказал: взойди сюда, и покажу тебе, чему надлежит быть вскоре. 7 дней, 7 обращений к 7 церквям Господа, и 8-го уже нет. 8-й это уже переход, и 8-й написано: открыта дверь открыта на небе, и голос: взойди сюда. К 7 церквам Господь обращается, и в конце каждого обращения идут такие слова: побеждающему дам. И только в отношении к последней церкви, к Лаодикийской, если мы прочитаем, мы не видим никакого поощрения. В таком состоянии, видимо, церковь находится, или будет находиться, вернее, находится, что поощрять не в чем. Но тем не менее, Господь в конце говорит, 20 стих. «Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой», 3 глава Откровения Иоанна, 20 стих. «Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной». Вот стою у дверей и стучу. Вы никогда не задумывались, у какой двери Господь стоит? Скорее всего, задумывались, потому что не раз уже об этом говорилось. О дверях в этом месте Писания, о двери в этом месте Писания. И здесь написано: «Стою у двери и стучу». Не кажется ли вам, что пришло время, когда Господь стоит у двери и стучит? Мы прекрасно видим те события, которые развернулись сейчас в мире в отношении Израиля. И кто, если помнит, ни в одной проповеди раньше, намного раньше проповедуя, я говорил такие слова, что Украина является только, или события в Украине, и даже сама Украина является стартовой площадкой или ареной для начала того, что должно произойти. И вот мы смотрим уже жизнь не только в Украине в таком тяжелом состоянии, но уже и дотронулась и Израиля. И мы знаем, что из Писания, что Господь особое внимание обращает на Израиль. И сейчас многие начали говорить об этой войне, которая развернулась именно в той стороне. Многие присылают мне сообщения
говорят, давайте будем молиться, это 13 числа было, будем молиться, всеобщая такая молитва, пост и молитва о милости Божией к Израилю. Но помните, как Господь сказал, обращаясь к Израилю, написано, подошел, посмотрел уже при кончине своей, так бы сказать, пути своего, он обратился к Израилю, к Иерусалиму обернулся и сказал, вот дом твой остается пуст. Сколько раз захотел вас собрать, как птица собирает птенцов под крылья свои, вы не захотели. Вот дом остается ваш пуст. Насколько он, на как долго он остается пуст, как вы думаете? Или уже пришло время закончиться всему? И поэтому, когда здесь написано, вот стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой. И когда я говорил о 8 дне, знаете, меня очень радует, что многие сестры поняли. Это радует. Потому что, казалось бы, братья должны как-то реагировать и правильно понимать, но некоторые братья написали, то, что ты говоришь, мы не понимаем, и в 8 день мы еще войдем. Нет, друзья, мы уже вошли в 8 день, мы в нем пребываем. Мы в нем живем в 8 дне, потому что в прошлый раз я говорил, и уже не только в отношении этой проповеди, но в отношении других проповедей, как бы раскрывается тема, раскрывается то, что я хочу донести, и потом люди пишут, ну, мы не поняли. И, скорее всего, что или люди не смотрят до конца, или действительно не понимают, потому что Писание говорит, что уши закрыты, сердце не обрезано. Понимаете, когда у человека уши закрыты или люди с необрезанными ушами, это означает, что уши прикрыты, и то, что к ним Господь хочет донести, они не могут слышать, потому что закрыты по разным причинам. То ли они находятся еще в Старом Завете, то ли находятся в заповедях, то ли они находятся в 7 дне. А вы знаете, 7 дней, я же тот раз говорил, я же рассказывал, 7 дней это как прообраз старого творения, потому что Господь говорит, вы теперь новое творение, созданное во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. Мы новое творение. Иоанн говорит, что мы перешли из смерти в жизнь. Все, мы уже вышли из этого периода, который Бог отвел для старого творения. Мы живем в 8 дне, мы перешли в вечность. Смотрите, Господь говорит, вернусь на землю, найду ли веру на земле? Это какую веру он должен найти на земле? О чем Господь говорит? Насколько мы вошли во Христа Иисуса. Войти в 8 день, это как когда-то говорил Чарльз Кэпс, это фотороботы. Нужно видеть фотороботы в Писании. Или прообразы в Писании. 8 день это бесконечность. Ты верой туда входишь. Господь говорит, я вернусь. Найду ли веру на земле? Найду ли я веру в то, людей в то, что они верят, что я сделал на этой земле, ту работу, ту бесконечность, ту жизнь, которую я предложил. Мы уже перешли из смерти в жизнь, как? Верою. Правда же? Аллилуйя. И когда здесь написано, вот стою у двери и стучу. Почему он стоит у двери и стучит? Почему он стоит у двери и стучит? Здесь, обращаясь к Ладикийской церкви, ни одного поощрения нет. О чем это говорит? Он говорит, ты не холоден, ты не горяч, ты тепл. Вы такие, вы в таком состоянии. Самое последнее обращение к последней церкви. Это может быть и по периоду, и по расположению к церкви. Но вы пересчитаете, в каком состоянии находилась эта церковь. Сегодня, например, я вижу такую картину в обществе. Люди ходят, улыбаются, приветствуются. Все такие добрые и в своей мере любвеобильные. Сегодня можно трактовать жизнь людей вот так вот. Нам хорошо и без Бога. Зачем нам Бог? Мы можем сами по себе быть добрыми. Мы можем сами по себе любить. Мы можем без Бога жить. Мы можем обеспечить все, что нам нужно без Бога. Бог нам не нужен. Ты не холоден и не горяч. Знаете, прошел какой-то такой период в истории человечества, когда люди стремились к духовному или к божеству. Сегодня люди более погрузились в такое земное состояние, в земную жизнь, когда их все удовлетворяет, им во всем хорошо. И вот Господь говорит, обращаясь к Ладикийской церкви, ты не холоден, ты не горяч. Господь говорит, смотрите, написано так, ты говоришь, я богат, я разбогател, ни в чем не имею нужды. Нам и так хорошо. Мы можем быть добрыми без Бога, мы можем любить без Бога. И вот Господь, обращаясь в конце, говорит к этой церкви, вот стою у двери
и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной. Не кажется ли вам, что Господь стучит в ту дверь, о которой Он говорил, например, обращаясь в Евангелие от Луки? Помните, когда он говорил, когда он обращался, сейчас, минутку, я найду, потерпите немного. Аллилуйя. Вот 12 глава Луки. Откройте. 12 глава. Потому что у меня еще и 21 есть на заметке. 12 глава. Когда Господь говорит о дверях. Вот смотрите. 12 глава. 35 стих и дальше. Вот давайте прочитаем. Кто следит. Да будут чресла ваши припоясаны, светильники горящие. И вы будете подобны людям, ожидающим возвращения господина своего с брака, дабы когда придет и постучит, тотчас отворить ему. Блаженны рабы те, которые господин пришедший найдет бодрствующими. Истинно говорю вам, он припояшется и посадит их, и, подходя, станет служить им. И так дальше Господь рассказывает. Вот здесь написано: блаженны рабы те, которых господин пришедший найдет бодрствующими. Когда и вы будете подобны людям, ожидающим возвращения господина своего брака. Почему с брака? Вот я раздумывал, почему с брака, а не на брак? Я так думаю, что к моменту, когда он будет возвращаться, это говорит о том, что брак уже будет готов. Все уже будет подготовлено. Из брака означает, что он, удостоверившись, что уже все готово, это мое человеческое такое видение, я так вижу, так и передаю. Потому что написано: возвращающегося господина своего с брака. Удостоверившись, что все готово, приготовлено, он придет для того, чтобы забрать тех, которые, как написано, вы будете подобны людям, ожидающим возвращения господина своего с брака, дабы когда придет и постучит, тотчас отворить ему. Тотчас он постучит, когда? Когда уже все будет готово для того, чтобы забрать на брак. Тотчас придет и постучит, и вы будете готовы, бодрствуйте. И вот здесь вот написано в Откровении, в этом, в 3 главе, которую я зачитывал, смотрите. Вот стою, говорит Господь, у двери. К какой церкви он обращается? К Ладикийской, о которой он ничего такого поощрительно доброго не сказал. Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой, скажите, дорогие мои, все, кто уже не первый день на этом канале, кто является частью этой церкви поместной, кто часть этого служения, скажите, сколько мы уже говорили о том, что Господь наш возвращается. Правда же? Это, знаете, такая линия этого служения, что Господь наш должен прийти, и мы в состоянии ожидания. И вот Господь говорит: стою у двери и стучу. Значит, пришло время постучать. Почему? Потому что у Луки написано: вы будете подобны людям, ожидающим возвращения господина своего с брака, дабы когда придет и постучит. То есть, когда он постучит? Когда уже на браке все будет готово. И он придет за своими, чтобы их забрать, и он постучит. Не пришло ли время стука Господа нашего Иисуса Христа? То есть, знаете, это не просто так. Мы должны понимать, что это не одномоментный такой процесс или случай. Вот он пришел и постучал, и сразу все. Он стучит уже. Он уже стучит. Не один день стучит. Постучит, тотчас отворить ему. И многие, услышав этот стук, многие из вас, слушая этот стук, вы отворили двери, вы пустили его.
В то же время мы знаем, что многие, услышав этот стук, что сделали? Ожесточились, закрыли свои двери или даже не открывали ему, вернее так сказать. Они не то, что не открыли, они, вернее, вы открыли, а кто-то не открыл, кто-то ожесточился, кто-то сказал, что с вами что-то не в порядке. И далее вы все знаете, уже не один раз повторялось. Он придет через 50 лет и так далее, и так далее. Но тут написано, когда он придет и постучит, будьте в состоянии ожидания, чтобы вы должны услышать этот стук. Так получается, что сегодня одни слышат, а другие не слышат. То есть здесь написано, вы будьте подобны тем людям, которые ожидают возвращения Господина своего с брака, дабы когда он постучит. И здесь написано, вот стою у двери и стучу. К какой церкви? К 7-й, последней. 8-й уже не будет. Кто-то, еще раз говорю, кто-то говорит, это обращение к периодам церкви. Кто-то говорит, это обращение конкретно к каким-то местным церквям. Это может быть и так, и так. Но я считаю, что вот этот период, он настал. Этот период настал, когда люди... Что я сегодня вижу? Бог людям не нужен. Им удобно без Бога. Им хорошо жить. И это мы читаем в слове, которое передает апостол Павел. Вот это 2 глава, послание к римлянам. 1, 2, 3 хорошо описывает это состояние. Вот, например, вот в 1 главе он говорит, Павел, «И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство». Вот состояние, когда они говорят, нам Бог не нужен. И как они не заботились иметь Бога в разуме, предал Бог их превратному уму. Еще одно место, 3 глава. 3 глава. И мы так потихоньку продвигаемся в таком направлении, чтобы, знаете, вот много раз я старался показать людям, что мы отделились от этого мира. Мы не такие, как этот мир. Нам Бог нужен. Бог достучался в наши сердца. И все эти проповеди, которые были о благодати, свидетельствуют о том, что мы перешли от закона греха и смерти, я не говорю о законе Моисеем, а о законе греха и смерти, перешли в закон жизни. И вот здесь написано, вот стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой, отворит дверь. Вот мы одни из тех, кто отворили дверь. Слава нашему Господу. Теперь в отношении еще, в отношении или продолжение того, что я сказал, 3 глава послания к римлянам, 10 стих. Смотрите, как написано. Как написано, нет праведного ни одного, нет разумевающего, никто не ищет Бога. Вот это время, в которое мы живем сегодня. Вы скажете, Павел тоже тогда писал. Да, Павел тогда писал об этом, что нет праведного ни одного. Сегодня люди говорят, то, что я уже вскользь сказал, ну, делай добро. Зачем тебе Бог? Делай добро, и ты будешь хорошим человеком. Люби, и ты будешь хорошим человеком. Если ты это можешь, Бог тебе не нужен. Но Павел говорит, нет праведного ни одного. Как бы ты ни делал какие дела, и многие пишут или обращаются, и мне как-то уже не раз говорили, так дела же идут вслед за нами. Я вас спрашиваю, а какие дела идут вслед за нами? Подходят, помните, мы как-то недавно упоминали, и напоминали это местописание, подходят к Господу и спрашивают, наставник, какие нам нужно дела творить, чтобы иметь жизнь вечную или наследовать царство Твое. И он говорит, вот дело Божие, чтобы веровали в того, кого Он послал. Вот дела Божьи. Вот самое главное дело Божье, чтобы вы веровали. Так что, нам ничего не делать? Нет, почему? Вы можете делать, но только лишь то, что Бог предназначил нам делать в рамках того, что Он нам определяет. В Его воле, то, что Он определил. Потому что написано так, помните в послании к Ефесянам, что мы новое творение Божие, которое создано во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. Павел говорит, нет праведного ни одного. А в другом месте написано, все согрешили. Да? И он говорит, нет праведного ни одного, нет разумевающего, никто
не ищет Бога. Слушайте дальше. Все совратились с пути. До одного негодный. Нет делающего добро. Нет ни одного. Стоп, стоп, стоп. Как это? Нет делающего добро, нет ни одного. Но мы видим много людей добрых, правда же? Они стремятся делать добро, они ходят по улице, они улыбаются, они говорят привет, как дела, добрый день, может вам чем-то помочь. Это же все добро, правда же? Люди добрые, они стремятся как-то проявить свою любовь. Но насколько? Как долго? Пока ты не наступишь им на ногу? Или как-то себя не так поведешь в рамках того, как они это все видят? Поэтому добро человеческое – это не то добро, о котором Господь говорит. Нет праведного ни одного. Нет делающего добро. Нет ни одного. Еще одно место. Иоанна 3 глава. И некоторые... Сегодня, знаете, такое просто... Сегодня такое слово, чтобы мы посмотрели, где мы. Мы еще в 7 днях находимся, или в 8 дне, или мы уже перешли в вечность. Потому что я вижу 8-й день, это как переход в вечность. Как узнать как нам узнать, родились мы свыше или нет? Вот скажите, как узнать? Я рожден свыше или нет? Видимо, по добрым делам, да? Или как? Но добрые дела делают и неверующие, они христиане тоже добрые дела делают. И мы видим разные фонды, там, разные сообщества, гуманитарии какие-то там есть и так далее, и так далее. При этом они говорят, но нам Бог не нужен, мы это все можем делать сами. Смотрите, что написано также у Иоанна, тоже 3 глава. 3 глава. А поступающий по правде, пишет Иоанн, 21 стих, а поступающий по правде идет к свету, дабы явны были дела его, потому что они в Боге соделаны. Видите? То есть все, что в Боге соделано, это есть дела правды. Не просто добрые дела, а те, которые в Боге соделаны. Что значит дела, соделанные в Боге? Это дела, которые предназначил Бог нам делать как новому творению. Это спрашивать Его, Господь, что нужно делать. Вообще Павел подразумевает под делами это благовестие Евангелия, благодати Господа Иисуса Христа. Вот это доброе дело. Вот еще для того, чтобы мы увидели, что в нашем понимании доброе дело и в Божьем понимании это разные вещи. Вот там еще, например, Екклесиаста, сейчас я найду, Екклесиаста, 7 глава. Екклесиаста, 7 глава. Так. Вот смотрите, пишет Екклесиаст, 7 глава, 20 стих. Нет человека праведного на земле, который делал бы добро и не грешил бы. Еще раз читай. Нет человека праведного на земле, который делал бы добро и не грешил бы. Значит, доброе дело в человеческом понимании. И очень часто христиане именно вот идут по этому пути. Добрые дела нужно делать. Нет, добрые дела – это дела, которые Бог предназначает нам делать. И в первую очередь доброе дело в понимании Божьем – это благовестие Евангелия Иисуса Христа. И поэтому вот я такую как бы базу заложил для того, чтобы все-таки снова повернуться к этому слову. Возвратиться к этому слову. Вот стою у дверей и стучу. Пришло время, когда Господь стучит. Пришло время, когда Бог стучит. Если кто не видит, что Бог стучит, нужно просить тогда, чтобы Господь открыл или обрезал уши. К сожалению, если это еще христиане не видят, ну тогда это трагедия. Если христиане не видят того, что происходит. Знаете, когда мы им говорили, что Господь при дверях, то они находили разные отговорки. А теперь, когда они видят, что творится вокруг Израиля, то я верю, что многие задумались. Но это еще не конец.
это только развертываются все события, разворачиваются все события. 21 глава Луки. Когда же придет Господь? 25 стих. «И будут знамения в солнце, и луне, и звездах, и на земле уныние народов и недоумение, и море вошумит и возмутится». Люди будут издыхать от страха и ожидания бедствий, грядущих на вселенную, ибо силы небесные поколеблются. Тогда увидят Сына Человеческого, грядущего на облаке, силу и славу великую. Когда же начнет это сбываться, тогда вы склонитесь и поднимите голову ваши, потому что приближается избавление ваше. И сказал им притчу: посмотрите на смоковницу и на все деревья. На кого мы сегодня смотрим? Когда они уже распускаются, то, видя это, знаете сами, что уже близко лето. Так, и когда вы увидите то сбывающимся, знаете, что близко Царство Божие. Истинно говорю вам, не придет род этот, как все это сбудется, или как все это будет. Какой род? Род, который увидит все эти события, которые только что я зачитывал. Будут знамения солнца, луне, звездах и на земле, уныние народов, недоумение. Вот это, именно этот род все это увидит. Когда море вошумит, когда люди будут издыхать от страха и ожидания различных бедствий, грядущих на Вселенную. Мы сегодня должны понимать, что это все состояние прочувствуется и усугубляется. И написано, что обратите внимание на смоковницу. Знайте, что при дверях, знайте, что близко Царство Божие. Истинно говорю вам, не придет род этот, как все это будет. Небо и земля придут, но слова мои не придут. Смотрите же за собою, далее Господь говорит, чтобы сердца ваши не отягчались объедением и пьянством и заботами житейскими, и чтобы день тот не постиг вас внезапно. А помните, я уже дважды говорил, что Господь придет тогда, когда его менее всего ожидают. Потому что я вижу во всей этой ситуации, вот сейчас такой всплеск, пишут мне, я уже говорил, будем молиться, будем брать пост и молитву, всеобщая, там, всемировая, или как там пишут, молитва за милость Божью над Израилем. Друзья мои, а кто знает, как нужно молиться в данной ситуации, как должно молиться? Как должно? Господь дал определение, вот дом ваш остается пуст. До какого времени? А вот перед этим, как я начал читать в 25 стихе, еще есть такое место в этой же главе с 20 по 24 стихи. Когда же увидите Иерусалим, окруженный войсками и так далее, вы думаете, это говорится о сегодняшнем дне? Нет, это говорится о временах, когда римляне окружили Иерусалим. И вот вы, когда будете читать, вы дойдете до 24 стиха, и там будет написано: «И падут от острия меча, и отведутся в плен во все народы, и Иерусалим будет попираем язычниками, пока не окончится, что? Времена язычников». Мы должны понимать, что времена язычников все же практически окончились. Окончились времена. И вот Господь говорит, обращаясь к Ладикийской церкви, вот, понимаете, я с этого начал, я столько много говорил, к этому возвращаюсь. Вот стою у двери и стучу. Почему он стоит у двери? Почему он стучит у двери? Он предупреждает, все, господин возвращается с брака. Для чего? Для того, чтобы забрать тех, кто ожидает его спасения. Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой, творит дверь. Вы знаете, ведь 8-й день, это не просто так, закончился 7-й, начался 8-й. Нет. Вы должны понять, или мы должны понять, что мы верой перешли уже 8-й день. Мы уже там. Потому что 7 дней относятся к старому творению. А Писание говорит, вы теперь новое творение. Вы теперь небожители. Очень много зависит от того, от кого вы учитесь и кем вы научаетесь, или кем мы научаемся. Кто нас наставляет. Если мы возьмем таких мужей Божьих, как Иисус Навин и Халев, такие интересные детали. Халев из колена Иуды, а Иисус Навин или Навин
из колена Ефремова, он же Осия. Вот интересная деталь. Иисус Навин обучался или был постоянно при Моисее. Он следовал за ним по пятах. И вот тот дух, который был на Моисее, пребывал на Иисусе Навине. Если мы находимся одной ногой или двумя ногами в этом мире, в этих 7 днях, то это плохое научение. Мы не живем верой. Но когда мы верой уже перешли в 8-й день, то мы научаемся от Духа Святого. Кто наш учитель, вы понимаете? И только эти двое удостоились войти в обетованную землю, потому что они были у ног Моисея. Они были в общении с Моисеем. И Писание говорит, что я пошлю вам другого учителя, другого наставника. Если мы в обществе с Духом Святым, то Дух Святой нас верой перевел уже в жизнь вечную. Если, конечно, вы успели понять то, о чем я говорил. Слава нашему Господу. Что-то еще хотел сказать. Ну да, и вот я-то говорил, 21 глава от Луки. Господь говорит, падут от острия меча, отведены будут в плен и так далее, попираем будут Иерусалим язычниками, пока не окончатся времена язычников. Вот эти времена язычников, они уже практически окончились. Будем говорить, что практически их уже нет, этого времени нет. И уже дали 25 стих, и будут знамения. Вот когда эти времена окончатся, вот тогда будут знамения в солнце, луне. Это то, что мы слышим, многие наблюдают за луной, говорят, вот такой луны еще никогда не было, она такая красная, или в таком она каком-то месте, или в таком состоянии никогда не было. Вот звезды стали в свой порядок, звезды в таком расположении, и мы наблюдаем, это зашло туда, это вышло оттуда, и так далее, и так далее. И написано, солнце и луна и звезды будут знамения в солнце, в луне, в звездах, на земле уныние, народов недоумение. То есть, посмотрите, сегодня это война, которая в Израиле, вот еще Украина как было начало, а вот уже в Израиле, и Господь говорит, смотрите на смоковницу, вот которая уже в Израиле, уже мы видим, два американских суперсовременных корабля подошло к Израилю, и уже там из Британии идут корабли, и все забурлило, и там уже все арабские страны забурлили, и все возмущение такое растет, и пришло в движение, все забурлило, бурлит, понимаете? Поэтому события непростые, но я так думаю, что в какой-то мере оно утихнет, возможно утихнет. И вот этот момент, когда все якобы успокоятся, вот тогда будет что-то иное, что будет относиться к церкви Иисуса Христа. Я не знаю, как это будет, я не знаю. Мне Господь этого не открывает, но это так я просто вижу в своем сердце и передаю. Возможно, тоже кто-то так видит. Но то, что мы переживаем эти дни, я это вижу, я думаю, что другие также это видят. Кстати, буква «Я» и как слово «Я» из алфавита не удалены, поэтому не возмущайтесь те, которые пишут мне, что я часто употребляю слово «Я». Там, где я, там, где Господь, там Господь. Люди будут издыхать, люди будут от страха, от ожидания бедствий, грядущих на Вселенную. Это когда мы с вами живем в таких вот местах, посмотрели, горы, все хорошо, все спокойно, все нормально. Но те люди, которые живут в тех событиях, они действительно будут издыхать от страха. Но это будет касаться и многих других народов. Увидят Сына Человеческого и так далее, и так далее. И вот мы подходим к этому месту. Смотрите же за собой, 34 стих, чтобы сердца ваши не отягчались объедением, пьянством, заботами житейскими, чтобы день тот не постиг вас внезапно. Ибо он, как сеть, найдет на всех живущих по всему лицу земли. Итак, бодрствуйте на всякое время и молитесь, да сподобитесь избежать всех этих будущих бедствий и предстать пред Сына Человеческого. То есть, что нужно сделать для того, чтобы предстать перед Сына Человеческого? Написано, всегда бодрствуйте и всегда молитесь. Аллилуйя. Вот, стою у двери и стучу. Почему? Время пришло, дорогие. Время. Вот стою у двери, он обращается к последней церкви. А после этого обращения уже нет. И начинается эта глава 4 такими словами.
Дверь открылась, говорит Иоанн, и я ушел. Но еще одно интересное, что я хотел бы сказать в отношении окончания 3 главы. Нигде Господь не говорил такие слова в отношении побеждающего, как вот здесь оканчивается обращение к Ладикийской церкви. Он сказал такие слова. Вот давайте свяжем. 20 стих. «Стою у двери и стучу». А 21 написано так. «Побеждающему дам сесть со мною». Где? На престоле моем. Как я победил и сел с Отцом моим. Где? На престоле его. Зачем? Зачем Бог говорит эти слова? Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем. Это не новое имя, это не белые одежды, это не столпом сделаю вас в церкви Бога моего. Нет, в храме Бога моего. Зачем судить? Потому что престол для того, чтобы судить. И поэтому он говорит, понимаете, это конец. Обращение к Ладикийской церкви – это конец. Поэтому он говорит, он заканчивает именно это обращение к 7 церквям, к 7, потому что дальше вечность. К тем, кто уверовал, к тем, кто услышали этот призыв, они переходят в вечность. И побеждающим в этой ситуации, в этой жизни, когда все говорят, повторяю, нам Бог не нужен, мы можем сами делать добрые дела. Но Господь говорит через Экклесиаста, нет праведного человека, который делал бы добро и при этом не грешил бы. Нет. Поэтому наши добрые дела сокрыты в Иисусе Христе. Слава Господу. Хотел уже закончить, но закончу такими словами. Коринфянам, 1 глава, 30 стих. Давайте 29. Для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. Ох, как мы много добрых дел делаем. Ох, как мы можем любить. Для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. От Него и вы во Христе Иисусе, который сделался для нас премудростью, для нас от Бога, праведностью для нас, и освящением, и искуплением, чтобы было, как написано, хвалящийся, хвались Господом. Слава Господу нашему. Все стою у двери и стучу. Кто услышит и отворит дверь, к тому войду. Слава Господу. Аллилуйя. Аминь.